Очень круто. С добрым утром, малыши! Сегодня с нами вместе это утро встречает трио Ава. Привет, ребята! Привет! Всем привет! Здравствуйте, привет. Давайте знакомиться. Меня зовут Лиана. Меня зовут Аня. Я Дима. Очень приятно. Да, какое необычное название у вашей группы. Что оно означает? Наше название образовано от слова «аватарка». Это придумали люди в социальной сети, чтобы им было проще общаться, а мы очень легкая и общительная группа. А, то есть это сокращенное слово, да? Аватарка, Ава, да? Да. Вот, а как вы познакомились? Наверное, учитесь вместе, да? Мы вместе занимаемся в одном коллективе, и наш продюсер собрала нас, создала одну очень большую, крутую, сплоченную команду. Мы вместе занимаемся одним большим делом, и нам это очень нравится. Но петь в группе, наверное, непросто. Бывает так, что вы ссоритесь? Да, непросто, бывает, ссоримся. Но, к счастью, мы находим компромисс. Ой, ребят, вы довольно популярная уже группа, лауреаты международных фестивалей, конкурсов. Участвуете в телевизионных проектах, вот как в нашем, да? В концертах, в мюзиклах и шоу. А что посоветуете тем, кто вот только-только начинает свой звездный путь нашим юным зрителям? Как стать успешным? Я думаю, что самое главное – это уверенность в себе. Самое главное – это то, чтобы было желание. Когда есть желание, получается все. А я пожелаю быть трудолюбивыми. Ой, хорошо. Ребята, вы уже такие взрослые, а я хотел с вами поиграть. Мы очень любим играть, это замечательно. В 19 веке уже была известна игра «Подбери рифму». В ней играли как и в семье, так и на вечеринках. А правила какие? Правила очень простые. Один игрок другому игроку бросает любой предмет и говорит слово. Тот, кому брошен предмет, должен поймать его и ответить в рифму. Если вдруг игрок не смог подобрать рифму, то его штрафуют фантом, то есть придумывают какое-либо задание. А после выполнения задания он передает предмет кому-то другому, произнося новое слово. Отличная игра! Я чур придумываю фанты. А, конечно, хитренький какой. Ну, хорошо, а я с удовольствием тоже тогда поиграю, но нужен предмет. Спасибо большое. Привет, лисичка. Ну что, сыграем? Да. О, ну согласна. Ну мы тебя будем передавать друг другу. Согласна? Да. Так, все, играем. Слово, да? Да. Печка. Свечка. Дом. Ком. Снег. Ночлег. Квартира. А, фант. Итак, Аня, прочитай детский стишок. Как маленький ребенок. Так, давай. Так. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Ну, круто! Молодец! Так, ну что, продолжаем игру. Давай, бросай мне лисичку и называй так, слово. Обед. Фуршет. Стоп. Это опять фант. Да? Итак, фант такой. Назвать быстро 5 любимых сказок. Курочка ряба, колобок. Муха-цикатуха. Муха-цикатуха. Гуси-лебеди. Алиса в стране чудес. Молодец, справилась. Ну, давай, Диме, теперь лисичку передавай, называй слово все-таки. Колобок. Лежебок. Морс. Торс. Колхоз. Фант. Так, фант. Итак, Дмитрий, тебе надо прочитать свое полное имя наоборот. Давай. То есть с отчеством, да? Нет, просто Дмитрий наоборот. Дмитрий Иртмидм. Имд. Юи. Еще как? Я раньше никогда Дмитрий наоборот не читал. Хорошо, Дима. Амид. Амид. Нет, но я уже сказал полное имя. Дмитрий. Иритмд. Дрим.
Смешно. Продолжаем игру. Продолжаем игру. Дмитрий, давай. Называй слово. Корова. Фант. Все, фант. Так, фант. Надо. О, надо быстро проговорить скороговорку. Карл у Клары украл кораллы, а Клара у Карла украла кларнет. Карл у Клары украл кораллы, Клара у Карла украла кларнет. Еще быстрее. О, нет! Карл украл... Карл у Клары украл кораллы, а Карла у Клары украла кларнет. О, детективная история, ну ты справилась, Ань, молодец. Мне понравилось играть в такую игру. Все? Все. О, я хочу еще поиграть, а давайте в следующий раз поиграем. Давайте, было очень весело. О, да, вот только не хватает интересной такой вот зажигательной классной песни. Ну а мы ее и вам споем сейчас. Давайте танцевать с нами вместе в такт. Давайте. Ребята! А вы живите активно и мыслите позитивно. И смотрите канал «Карусель». Где бы ты не летал, далеко, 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 но знаю я, о чем мечтаешь. Своим сердцем мечту.